Я очень люблю зиму, потому что это очень красивое время года. В это время года можно делать много разных вещей. Кататься на коньках, на тюбингах, на лыжах и на горках, на чем угодно. Потому что это очень интересно. Только в это время года можно увидеть снегирей, потому что это очень красивые птицы. И они зимой обитают в лесах и на раз прилетают сюда стайками. Зима – мое любимое время года. Зимой можно играть в снежки, лепить снеговиков. Зимой очень много моих любимых праздников, тем более зимой мой день рождения. Зимой есть много развлечений и вещей. Можно кататься, ездить на лыжах, на санках, на ледянках. Ты попробуй толкнуть летом кого-нибудь в песок, а вот сугроб легко получится. Или вот можно с горки кататься на большой скорости, с песка так не получится. Конечно, можно лепить песковика, но только снеговик получше будет. Я люблю зиму за то, что это волшебное время года. Во время зимних каникул можно веселиться с друзьями, выйти на улицу, поиграть в снежки и слепить снеговика. Я катаюсь на сноуборде, мне это очень нравится. Очень скоро, 9 февраля, у моей мамы будет день рождения. Зимой мы празднуем Новый год, и это очень большое счастье. Я люблю зиму за ее волшебство, за блеск снега, за Новый год, за зимние каникулы. Ведь в зимние каникулы можно покататься на тюбингах, на сноуборде, на все, что можно зимой сделать, все, что хочешь. Слепить снеговика и так далее. Я очень люблю зиму. Зиму мне нравится за снег, можно кататься на лыжах, на коньках, можно смотреть биатлон, шорт-трек. Очень чистый воздух, можно играть в хоккей с друзьями, кататься с горки, кататься на лыжах в школе. Также можно сходить на каток, покататься на коньках. Я люблю зиму, потому что Новый год, можно играть в снежки и лепить снеговиков. И кататься на лыжах. Я люблю зиму, потому что у моего брата день рождения. Еще я люблю, потому что мы всей семьей ходим на лыжах, на коньках кататься, кататься на горках. Я люблю зиму за то, что зимой можно лепить снеговиков, играть в снегу, кататься на горках, кататься на коньках. Еще зимой очень весело куда-то ездить, потому что снег такой липкий иногда, что можно из него сделать снежную бабу, Деда Мороза и Снегурочку. Еще мне очень нравится в зиме снег. Он очень разный бывает. Бывает крупный, бывает мелкий. А еще очень красивые снежинки. Вот за что я люблю зиму. Я люблю зиму за то, что зимой Новый год и много подарков. Можно на улице играть с друзьями, лепить снеговиков, играть в хоккей. Я люблю зиму за то, что можно лепить снеговиков. Мне нравится зима, потому что зимой можно играть в снежки, лепить снеговиков и кататься на санках. Я люблю зиму. Можно покататься на тюбинге, на коньках, на санках, на ледянках. Зима – очень красивое время года. Когда идет снег, будто снежинки видны, будто кристаллы падают с неба. Зимой можно поиграть в снежки. Можно делать на снегу ангелов. Я люблю зиму, потому что можно справить Новый год со своей семьей, поиграть в снежки, покататься на санках, на ледянке. Снеговиков можно строить, всяких крепостей. Я люблю зиму за то, что зимой можно кататься на горках, лепить снеговика и еще играть с друзьями после уроков.
можно играть в снежки. Зимой есть много видов спортов. Как, например, конькобежство, бобтейл и остальные. Я люблю зиму, потому что в зиму можно кататься на горках, кататься на лыжах, кататься на коньках. Мне очень нравится это время года. Спасибо природе за то, что существует такое время года, замечательная зима.